Получили еще посылочку. Сейчас мы ее откроем. Ну как посылочка? Тут что-то такое вот. Там должен быть... Вот так вот аккуратненько открою. Должно быть стеклышко наше. Открываю. Его я открыл. И... там не стеклышко, слушайте. Тут пришли слот симки с... Блин, ну подписали они, конечно. Это для телефона. Слот симки и слот SD карточки. Если будут какие-то вопросы, задавайте в комментариях. Я на них на все обязательно отвечу. Все, всем пока.